вами я, Саня02 ТВ, а это мой друг Некит. Сегодня мы идем на заброшку, осматривать территорию. Вот тут вот какая-то арматура, тут какие-то, я не знаю, что это, какие-то развалины. Пошли дальше, Никит. Так, теперь... Так, тут вот это еще кто-то пришел. Вот тут вот какое-то окно. Вот тут вот какие-то... Вот тут какие-то орехи. Я не знаю. Короче, тут намечается бойня. Сейчас будем кидаться. А может и не будем кидаться. Хрен знает, короче. Тут кто-то выкинул, видимо, лотрас. Я не знаю, зачем нахуя. Вот там вот лучше. Так, ну что ж, мы попробуем туда залезть. А может и не лучше. Я не знаю. Так. Тут уже все как бы обвалилось. А вот тут вот. Так, ну окей. Мы попробуем туда зайти, а может быть... Да. Ну тут вот ничего нет. Тут, короче, только вещи рабочих, да. Ну, тут вот только камин вот этот вот, ну и все. В принципе, ничего нет. А вдруг тут реально шприцы, не знаю. Короче, вот тут вот какие-то мешки, трубы. А Никит поперся наверх. Я не знаю, нафига он это делает. Так вот, тут вот какие-то, я не знаю, двери. Тут тоже вот, я не знаю, какие-то эти. Тут камень он. И все, мы, в принципе, отсюда уходим. Сейчас спрыгну. Все. Ну, на этом все, как бы, ребят. Вот с вами был Некит, Дима, его друг, Даня, легенда по имени Русик и я. Всем пока.